Друзья, наконец-то мы забрали автомобиль с автосервиса. Прошла целая неделя, для вас прошла 1 секунда. Мы ждали и верили в ребят. Состояние до у автомобиля вы можете посмотреть в первой серии. У вас сейчас вылезет, обязательно гляньте, уделите 5 минут этому времени. Также мы закончили с дровами, помогли бабуле. На год вперед она может спариться и кайфовать. Давайте наконец-таки заценим, что поменялось в этой малышке. Поехали!